Привет, ребята, с вами снова я, А3, и с нами сегодня Миша, Никита и Рома. Сегодня мы узнаем, что будет, если кинуть кошелек под машину. Давайте посмотрим, что внутри. Ну и в принципе ничего. Наверное, да? Надеюсь, там были ключи. Да, пошли. Машина проехала. Тут еще один карман. Давайте посмотрим, что в нем. Нет, тут нет. Так, давай, Никита, ложи. Чтоб машина проехала по нем. Сюда, все нас. Свой. Все сюда. Все занимаем позиции. Я буду сидеть. Потом мы узнаем. Что же? А вот машина едет. А я буду патрулировать, чтобы она прям... Ребята! Сейчас будет... Может быть. Нет. У нас неудачная попытка. Да, 100%. Все, ждем следующей машины. На каждую минутку рекламы. Так что подпишитесь об этом челлендже. Да, для вас челлендж. Пока я танцую. 1, 2, 3, 4, 5. Надеюсь, вы успели, ведь время ушло. Давайте посмотрим. Машина едет? Ребят, машина едет. Машина не едет. Так-то скоро поедет. Это будет очень круто. Вот, кстати, вот. Ребята, помните, я вам показывала свой старый велик? Вот, это мой. Это Кирилла велик. Новенький, ребята, новенький, с фонарем. И Вот это. Полинин, моей подруги. Вот это. Глебин его друга. Трюковой самокат и Никитин трюковой самокат. Вот он. И вот еще трюковой самокат Ромин. Все, давайте ждать машину. Смотрите, ребята, покажите, как вы прыгаете. Я просто не умею. Вау, круто, да? Так, машина, по-моему, едет. Да, едет. Она не к нам. Блин. Давай. С этой стороны. Никто не едет, за что? Да за что не едет наша машина? Отъезжайте, ребята, отъезжайте, не на кошелек. Так, кошелек лежит. Я больше... А мы не готовы. Да. Машин нет. Она к нам, отойди. Я тут нет. Так, давайте. Машина! Все отходим. Я сделала камеру поближе. Вот. Все отходим. Ну все равно. Здорово. Да все отходим все равно. Все, смотрим. Так, вон кошелек лежит. А он сливается с дорогой. Кстати, кет за 5000. А у меня шляпа за 800 рублей. Ладно, у меня бутсы за 12 000. Отойдите, ребята, отборите. Хорошо, что этот Ваня к нам не пристает. Ребят, наш комплекс, да, у нас беговая 100-219-Д, квартира 16. И что? И, кстати, меня... Вот Никита вот тут живет. Смотрите. И Глеб тоже. Смотрите, мой адрес Никита, у меня картинка спать. Я буду завтра разыгрывать свой самокат. Что, реально? Да. Реально? А мне что разыгрывать? Разыгрывать, ребят? Подпишите, расскажите в комментарии. Ну, только не велосипедный, только... Смотри, я объясню правила. В нашем лайке, вот, смотрите, целенький самокатик. Я не буду, я его, вот, чтобы вы понимали, я его... Короче, машина поцарапаю, чтобы вы не подумали, что я его сдам в магазин. А нет, знаете, почему я не сдам в магазин? Потому что у меня тут это оторвато, смотрите, вот. У меня это оторвато, и я никак не сдам в магазин. И он еще царапанный есть. И весь царапанный. Так что не думайте, что я сдам в магазин. Его уже нельзя сдать в магазин. Ну, да, если только продать. Он не самый лучший, но он не самый худший.
Да, ну у меня велик тоже нормальный, ребят. Отойдите, отойдите, отойдите. Во-во-во! Вот машина! Машина! Отойдите, отойдите, отойдите! Отойдите! Наедьте на кошелек, пожалуйста. Мы видео снимаем. Не, давайте посмотрим, давайте посмотрим. Да блин, он целый. Ребят, он целый, я реально вам. Не, давайте все, хватит. Хватит. Давайте. Пора прощаться. Давайте. Всем пока-пока. С нами сегодня был Никита, Миша и Рома. Всем пока-пока.